Бизнес ФМ. Заработать по совершенствованию сайта МВД в ближайшее время все должно заработать. Между тем люди столкнулись с тем, что не могли получить, в частности, водительские права и миграционные услуги. Что могло стать причиной сбоя? Комментарий гендиректора агентства развития технологий РТС Романа Ромачева. Любой сбой — это все-таки нештатная ситуация, и, как показала эта ситуация, все-таки МВД не было готово к такому развитию сценария. Все это произошло из-за того, что МВД хранит все, так сказать, яйца в одной